На светлой лесной полянке зверушки часто собирались вместе. Они играли, веселились, и всем было очень весело. А в глухой чаще леса жил Шлёпа. Никто его не видел, но все слышали, как кто-то в чаще леса громко шлёпает, и решили, что там живет огромный и страшный Шлёпа. Так и жил Шлёпа один. Бродил вокруг дня, ел желуди, а из чаще леса не выходил. Он часто слышал странные звуки. И хотел узнать, откуда они берутся. И вот однажды он решил выйти из чаще на полянку. «Ой, кто это? Чудище! Убегайте, прячьтесь!» «Прячьтесь, убегайте!» «Вы видели, какой страшный?» «Наверное, это он, Шлёпа из чащи!» «Да! Да! Это он! Пусть идёт к себе в чащу!» «Ну вот, все разбежались! Я снова остался один!» Кто ты? Почему ты плачешь? Меня называют Шлёпа. Я вышел на полянку играть с зверушками. Они все разбежались. Пойдем, я тебя со всеми познакомлю. Ну давай, может они с тобой перестанут меня бояться. Пойдем. Вот увидишь, с тобой все будут дружить и играть. Раз, два, три, четыре, пять, я иду искать. Зверюшки, вы где? Выходите, чудесные друзья. А я Яна. Яна со Шлёпой. Он вообще не страшный, а очень даже добрый, но одинокий. Давайте же все вместе дружить. Давайте. Шлёпа, ты где? Выходи. Я тоже с вами хочу играть. Давайте играть в догонялки. В догонялки. Сирпот, Шлёпа и лесные жители стали каждый день играть на лесной полянке. Thank you.